Что в первую очередь отличает Формика от других компаний по ремонту? Честность и ответственность. Мы всегда делаем то, что мы обещаем. Есть ли в компании правило, которое никогда не нарушается? Да, это стандарты качества. Мы никогда не идем на компромисс, если это ухудшит результат. Что делает вашу команду такой слаженной? Потому что мы одна команда, без субподрядчиков. Все сотрудники работают внутри команды и работают на один результат. Какие клиенты чаще всего выбирают Формика? Те, которые ценят качество и сроки и хотят получить готовый результат без постоянного контроля со своей стороны и стресса.